чудесных возраста, данные судьбой. Как любая женщина, осень переменчива, то сулит нам радости, то грозит бедой. К нам приходит девочка, озорной, беспечная, детской бесшабашностью всех вокруг дразня, и танцует весело, танцы бесконечные, а в глазах, как в зеркале, отблески огня. В октябре невестою, девушкой ласковой, поглядит задумчиво, словно в забытье, царство Берендеева позовет за сказками, и забудешь с нею ты горести свои. Осень на прощание станет зрелой женщиной, милую, усталую женщиной простой, с ветерком кокетливой, солнышком застенчивой, с дождиками плачущей женской слезой. Как у русской осени, есть у русской женщины три чудесных возраста, данные судьбой.